доброе утро. Боятся, стесняются. Сегодня Миша день сумасшедший, завтра будет еще. Валентин, а, город Донецк. Нас вывезли. Вывезли оттуда, помогли добраться

дети боятся поэтому уехали у нас квартира работа все было салют. надеемся все вернемся что не будет участи Славянского. Одесса нас приняла. Большое спасибо, потому что другие города ну, не берут. Вот. И мы благодарны, что мы выехали с детьми из этого ужаса. Спасибо. Я исполняющий обязанности заместителя начальника главного управления госслужбы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области Кунти Юрий Баданович. Я являюсь начальником регионального штаба координации действий по вопросам переселенцев из зоны проведения АТО. Сегодня мы приняли организованную группу социальной направленности. Это матери с детьми, у которых дети, по двое, по трое детей. А один из ребенков из детей является инвалидом. Приняли 109 человек, это вместе с, всех вместе, детей и взрослых. Организована их встреча. Помогли всем выгрузить вещи из поезда. Значит, также загрузили всех в автобусы и отправляем по месту временного переселения. Местом временного переселения выбрана э, база «Автодорожник» в э, ПГТ «Сергеевка». Вот. Там также будет организована встреча и помощь э, будет оказана людям в размещении. ДСНС полностью организовала переоборудование, то, что в наших силах, под вот возможности людей с ограниченными возможностями, чтобы люди, находясь здесь, получили тот полный комплекс, хотя бы иметь возможность покупаться в море. Это да, сделано нашими силами. いらっしゃいませ。 Может, расскажешь, что...